Йоу-йоу! Как давно я ничего не снимал. Запарь. Вот он. Красивый. Классный. Короче, что хочу сейчас сделать. Может, кому-то будет интересно. Он заведенный стоит, он уже у меня подпрогретый, правда. Но он у меня заводится, что все нормально. Это я подзаклеил для того, чтобы... Ну понятно для чего. Зима была, чтобы лишнее не тянуло. Тут же должна быть коробуха такая. Так, секунду. А у меня ее нет. Ну, короче, не суть, она не нужна, по сути, это все. О, что я тут делал? Да много чего я делал, на самом деле. Что я хочу сейчас... Ну, с чего все начну? Вот он стучит, его слышно. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Что это такое? Это вот, по идее, толкать. Вот ничего не слышно, наверное. Ломанись. Да. Короче, я уже не клапана перерегулировал 3-4 раза. И все на свете. Толкатели пытался менять. Я, правда, нашел всего 3 штуки. Поменял. Сейчас масло залито 10-40. Это вот когда на холодную заводишь, мне кажется, он чуть получше все-таки работает. Но даже не чуть, а получше. Я все-таки думаю, что как вот здесь должна быть минералов, люди мне вот именно говорят, тут и должна быть минералов. Поэтому сейчас я буду сливать масло. Ну слышно, да, как вам? Буду сливать масло. Заодно пока он будет сливаться, что-нибудь расскажу, как раз так тихо будет. Что делал, как делал, зачем делал, почему. Моща! Аппарат. Ну, блин, мыслей много, мне кажется, по нему интересно, а так что ничего не могу сказать. Вот я солю маслом, что-нибудь расскажу, пока буду снимать. Ну, блин, снимать никак не получится, наверное. Ну, там одна пробка. Вон он, мой ключик, который я делал. Ну, я же масло менял. Так, стоп, где? Ага. Вот, короче. Так, солю. Минерал, конечно, не покупал, куплю минералку, залью, когда покажу, я думаю. Ну, я думаю, изменится, на самом деле. Что-то изменится. Так, ну все, пока пауза. Канистрочка. Есть что рассказать, сейчас расскажу. Стоп. Хоп. Кадр для смены кадра. Короче, ну вон оно. Ну а что тут пока? Ну масло, оно черное. Канистрочка. В аккурат вот ее хватило, кстати. Я думал, может не поместится. Вон, я не знаю, как я доставать буду. Ну потихонечку достану, я думаю. Потихонечку там сливать что-нибудь. На самом деле на масле на этом я отъездил. Да я не знаю, ну может километров 200, реально, я, ну сколько раз я заводил, с десяток, там, пробочка у меня упала, правда, в баночку, ну что, короче, что сделано, ну вот это самое, вот глушители, естественно, я поменял наконец-таки, все эти красивые, вот они, вот такие вот они, я не знаю, у них проход, правда, мелковат, скажут, захлебываться, вроде не захлебываться, не знаю, вроде нормально же, наверное, кто-то когда-то считал, может, никто никогда не считал. Карбюратор, тут по нем поговорить нечего, с карбюратором тут, конечно, много нюансов. Я все вот так вот перебрал, почистил. У него вот эти фланцы все вот такие, вот такие, вот. Надо все это выфрезеровать, ну, шлифовать. Тоже мыслишки есть, но потом, сейчас смысла нет об этом говорить. Бензонасос я, кстати, поменял, потому что он поддувал, пропускал прям туда, ну, туда, вовнутрь. Она прям дымилась сильно. Хотел поменять там ремкомплект. Короче, пошел, и мне предложили бензонасос. Вообще какой-то он, это и не питерский, какой-то типа немецкий. Он стоил вообще там, ну, рублей, я не помню, 450-500, может. Единственное, что у него вот у родного, короче, было заход топлива слева был, а выход, да, на карбюратор справа. А тут наоборот. Ну и, в общем, пришлось подрезать что-то. Ну и, короче, не стал заморачиваться, просто его отпилил. На хомут посадил, ничего не течет, все хорошо. Если тут впритык, но я он кинул фигню. Короче, все хорошо. Что я тут делаю вообще? Так вот кинешься и не помнишь ничего. Пара-па-па-па. По генератору вот это, конечно, вообще больной вопрос. Он заряжает так более-менее, ну, конечно, очень слабенько. Ремешок вот у него, его надо подтянуть, а я его как бы реально и не хочу. Потому что его сейчас подтянешь, диаметр уменьшится, соответственно, да? Увеличится наоборот, да? Количество оборотов уменьшится. И вообще, я думаю, вообще это дурацкая чуть-чуть система вот эта. Вот. Ее нужно по минимуму сажать. А вот сюда вот, например, вот сюда надо приделать какой-нибудь натяжитель.
перефигачить и все. По поводу того, что вот немного сейчас рассуждений дурацких. Один чувак говорит, вот можно, конечно, поставить сюда шкив маленький от Таврии, ну, или там не от Таврии, ну я тоже так думал, но в какой-то момент там что-то, какие-то обороты, он там чуть ли не на этот генератор будет работать, короче, будет бешеная потеря мощности и т.д. и т.п. Ну, как бы логика есть, понятно, что все считалось когда-то, и он рассчитан на этот, да, шкив, на такой диаметр шкива. Но вопрос, а каким же тогда образом вы ставите вот дополнительный генератор, там, с того же ВАЗа, там, 8, ну, неважно, а он что, не жрет или что? То есть генератор, который вообще рассчитан на другую машину, с другими параметрами, с другой выходной, короче. И я думаю, что, ну, тут как бы тоже такая двоякая ситуация. Что я думаю? Ну, я думаю, пока так, едет и едет. Ну, во-первых, поменять весь свет, как минимум на диоды. Как в современном обществе у нас появилась такая возможность. Это раз. Второе, я думаю, как вариант, можно купить какие-нибудь гибкие солнечные панели. Ну, может, сейчас звучит как немного бред, но тем не менее. Я лучше 3000 отдам за те же панели, впендюрю их куда-нибудь, вот сюда вот, да? Вот так. И мы будут потихонечку подзаряжать этот аккумулятор. И днем, и ночно, и когда хочешь. И я думаю, как бы тоже как некое решение проблем. Ну, как бы вешать дополнительный генератор, но я как-то вот, ну, вот совсем не просится, вот честно, вот не хочу. Так, что еще? Что еще? Что-то я тут и не помню ничего. Короче, в амортизаторе я так и не прокачал ни шиша, ничего я не сделал. Но он мне как-то едет и едет. Вот. Что? Музычка у меня вот появилась. Наконец-таки я впендюрился колоночки. Обычные советские вон. Там вот именно обычные советские динамики. Звук, причем у них очень приятный. Сейчас могу поднамолтать, вот радио стоит. Шипит собака сейчас. Мелкий мне поломал. Сегодня радио вот теперь отваливается. Что мне все ломают. А? Ну классно, мне нравится. Они прям... Ну, это красиво. Ну ладно. Так что вот такая вот тема. Кнопочку вот наконец-таки обратно впендюрил. Просто вон все склеил к чертовой матери. Тогда вон резиночка такая. Прям все наклеито пересадил. Все засадил. А, там у меня выломались вот эту пластмассу, когда разбирал. Там такие пазы под пружинную такую вот. Я просто не хочу снимать. Сейчас снимешь, потом не хочу. Там такие пазы, они выломались к чертовой матери. Я их взял, просто пересверлил вот так с другой стороны. Такие же пазы. Все собрал и все работает. Не стал ничего не покупать, не делать, не изобретать. Че еще? А, водичку же. Вот, у меня же тут проблема была, вообще, которая меня прям злила и напрягала. Сейчас, вернусь. Вот еще у меня. Ништячок. Звездочка. У меня была вот такая вот штука. О, елда. Ну, не знаю. Мне Рита, конечно, говорит, что, типа, неудобно, тут что-то пальцы режет. Не знаю, мне так она нравится, аккуратненько. С какого-то распределителя, по-моему. Ну, тут единственная резьба не соответствует. Тут, по-моему, 1,5. Или тут 1,5, тут единственное. Ну, короче, перерезать ее не проблема, я потом перережу. Ручку вот у меня появилась, это я вообще с Волги какой-то ушатанной нашел, снял. Не кнопку, а ручку вот эту самую. Потом вот эта вот коробушечка вот пластиковая, но она не стоит еще. Вот она. Это тоже я не знаю с чего даже на самом деле. Надо прикрутить, ну. Вот, смотришь, кажется, тут какая-то вот такая площадочка была вверх. Ну я тоже просто спилил, почистил вот под ноль. Ну как бы, ну нормально, что. То вот так было. Вот. А теперь... Как мне нравится все вот это одной рукой делать, я прям не могу. Вот. Ну как бы классно, ну прикрутить просто. Что я делал? Да ничего вроде так вам не делал. Особо. Ну что-то же делал, наверное. Не знаю. Вода вот эта, что мне текла, прям бесила, я не мог, думаю, что с ней делать. А, и тут отклинивший был, кстати, если у кого плохо работают, такие вот штучки. Вот. Как они называются? Стеклоподъемники. Просто надо снять панельку и там, возможно, подклинило тросик. Там это все видно, там вообще все разбирается, но элементарно. Тут вообще все элементарно разбирается. Ну это так, просто к сведению. Ща. Кстати, тоже момент. Короче, водичка. Оказывается, вот тут была у меня дырочка. Вот, между крылом. Кто бы мог подумать, ну просто на классике. Погода, конечно, не вообще отвратительная, знаешь, было так попасть.
Да, ну ничего. Короче, была дырка. А она, оказывается, там сочленяется с этим, с салоном. То есть классики, они, по-моему, отдельно вообще висят там, да? Я ходил, сначала не знал, потом думал, дырка, надо попробовать, я думаю, подзамазать. Позамазал я просто герметиком обычным серым. И все хорошо стало, вообще прекрасно. Всё. А, колесо у меня, кстати, сейчас у меня все стоит на родной резине. Абсолютно. Ну, она такая поганенькая. Это, кстати, напаянная. Вот родная у нее запаска была. То колесо я, честно сказать, вообще нашел. Валялось возле мусорки. Вот. И перебортировал. Ну, короче, оно все сейчас на родной резине. Прикольно, прикольно. Мне нравится, потому что резина была вообще черти что была. Одна была 165, другая 175. Ну, вот одна. Старая осталась одна. Вообще, вот какая-то поганая штука. Рассава какая-то. Жирнючая, я вообще не знаю. Короче, в общем, пока она мне на родной резине, это типа запаска, но она ей даже не беру, не пользуюсь. Так. Что-то еще хотел сказать. Что-то не помню. А, еще моментик какой-то был. Заводится, ну что, ну классная, конечно. Ну возьми с ней, я говорю, еще не. Я вообще думал, двигатель. А, что еще забыл сказать-то? Права меня забрали. Да, поэтому у меня все дело немножечко стало. Так что пока без прав особо не поездишь. Вот, я... ну и все, и поэтому отдадут мне только следующей весной. Вот сегодня 28 февраля 2020 года. Ты ж так еще и выкладываю, классно все. Пу-пу-пу. Тут у меня была. Вот не тут. Короче, хотела показать одну штучку, одну дрючку. Сейчас. Вот она. Приходится все рвать, ломать. Вот такая вот клипса. Я у них спросил, говорю, что это за клипса? Когда в магазине покупал. Вот видно ее? Вот такая вот она. Такая вот. Но он мне не сказал ничего. Я хоть каталожный номер хотел. К чему это все показываю? Вот это вот клипса, если у кого поотрывались вот эти вот штуки эти. Ну как они, не хромовые эти полосы. То вот она вот в аккурат подходит. Она, правда, плотно садится. Но если вот почистить, там же есть места для монтажа, кто когда-то разбирал. И вот этот конус, он, конечно, туговато, но подходит. Она у меня оторвалась, я ходил, искал, перепробовал миллион вариантов. Просто вот, если вдруг, я не знаю, наверное, есть оригинальные, конечно. Но тоже оригинальные, половина там металлические какие-то стоят. Оп, макросъемочка. Короче, вот такая вот штука. Если кто-то подобное увидит, то может брать смело. Она заходит туда, прям вот эти места плотно садятся. Ну и вот это, конечно, на самом деле, вот этот сам палец, он тоже плотновато, даже сильно. Ну, садится. Что-то я так готовился вроде и ничего не наготовился. Наверное, все тогда. Что, я масло поменяю, заведу. Да что погода такая, что заведу, попробую. Можно... ну сейчас с центрифугом можно, кстати, снять, посмотреть, сколько там поналипло за это время. Что поналипло что-нибудь. И этот... Клапана, я же говорю, регулировал их раза 3. Кто будет регулировать, сразу киньте, купить лучше эту Лерочку, не пожалеть, 8,1, да, она. Эти вот пальцы сами регулировочные, потому что резьба забивается, потом задалбит. Еще я не буду говорить. Все эти идеи когда-нибудь, может, воплощу, да. Покажу. Вот еще одна идейка у меня в кармане, сейчас сразу покажу, так что будет. Опа! Что это такое? Кто знает? Это тормозной бачок с классики, с контактом. Что-то снимаю уже сколько? 2 часа снимаю. Что снимать? Что хочу? Как бы кто-то уже, наверное, догадался. Что я хочу? Оп. Ну тут как бы да. Кстати, у меня вот тут такая она как к этой должна быть, как вилочкой. Ну вот этот нижний ус отвалился, но она неплохо работает на том усу. Я вот так вот эту палку туда засовываю, оп, и все прекрасно работает. Так вот у меня тут 3 банки этих вонючих. Идиотизм советского производства, на самом деле. Я хочу, короче, вместо всех этих 3 прям, вместе со сцеплением, ничего страшного, впендюхать одну вот такую вот баночку, да, и все на нее запитать. И более того, тут же датчик стоял раньше, который давление, ну, там знают, кто, если педаль нажимаешь,
А за счет того, что она не сомкнутая, вот эти проводульки тут, они загораются там в панели. Вот я хочу их подцепить к этому датчику. Единственное, что он получается нормально разомкнутый, да? Получается, что он все равно будет подгорать. Ну, в общем, надо подумать. Ну, либо обращать... Это все будет соберу, потом покажу. В общем, суть ясна, да, что можно подключить, и оно еще будет как датчик показывать уровень жидкости тормозной, когда она провалится. Передом весной займусь. Чё, печка, кстати, у меня, на самом деле, у меня, оказывается, электропусковой поджиг, я о нем столько читал, думаю, сделать. А потом что-то попробовал, открутил эту свечечку, а там она, ну, обычный этот электрод, и, ну, она, правда, нифига, она, я попробовал, работает, потом попробовал, не работает, потом опять попробовал, работает, ну, короче, нифига она не работает, ее надо почистить тоже, ну, уже зима прошла, не в этом, наверное, году. Сейчас в планах у меня все-таки амортизаторы надо пролить, задние, значит, задних я хочу, чтобы попробовать, а по весне уже раскидаю передок, ну, заменю эти, либо переберу, либо заменю рулевые, ну, рулевую трапецию. Ну и там с торсионами вот этими надо будет, с втулками разобраться, не знаю, подшипники-то попробовать, может какие-то подобрать, ну, не значит, надо будет точить делать. А так, в принципе, тачка, конечно, классная, мне нравится. Вот сколько я уже с ней вожусь. Вот так не в нагрузку, потихонечку. Делаю, особо. Пока еще поршнями не полетели. Ну уровень масла, да, я еще давным-давно говорил, то, что после первого проката, что типа уровень, я думал, что масло она жрет, но, естественно, это она не жрет, оно разжижается, все по это 1040. Не 1040 было G-Energy АвтоВАЗ, кому интересно. Нет, не G-Energy. Или G-Energy, хрен знает, не помню. Ну да, G-Energy, вот, наверное. Не знаю, то ли масло такое, то ли реально, ну как-то на температуру так ли, что она разжижается, и оно, ну, ей просто тупо давления не хватает, потом лампа горела красным синим пламенем. Попробуй минералочку, не знаю, мне кажется, все-таки она помягче будет работать, и толкатели эти. Можно, конечно, залезть еще раз подрегулировать клапана, там ничего сложного, кстати. Все просто. Ну, так, в принципе. Зажигание, кстати, у меня завалено где-то плюс 10 градусов, кому интересно, ну опять же, что смысл-то говорить. Плюс 10. Ну все, что будет потом, что-нибудь расскажу, что-то из этого вырежу. Все, пока что пока. Всем пока. Не, ну покажу, вот масло. Вот оно. Она черная, но это черная понятно, потому что она вода водой вот. Что это такое? Неудивительно, что она не держит, она вообще вязкость не держит. Не пойдет. Я не знаю, может само масло такое поганое, может здесь нормально 1040 будет получше, но короче, все равно лето впереди, будем бить минералочку. Вот, пока.